С тем, что весна наконец-то в наш город пришла. И хочу почитать вам свои стихи. Любовь мы встречаем всегда и везде. Любовь мы встречаем все вновь. И даже в сказках для детей всегда есть большая любовь. Пьеро был в Мальвину безумно влюблен и сам сочинял серенады. Иван Дурачок полюбил дочь царя, и оба любви были рады. И даже, по-моему, сам Колобок влюбился безумно всем тестом, если бы бабка ему испекла румяную пышку невестам.